Снова всех приветствую, Гусар на связи. Сегодня я вам покажу такой небольшой видеоролик по необычным явлениям, как стучит мотор, когда попадает он в сервисную зону. То есть, да, человек на это внимание не обращает, на это внимание обращаю конкретно я. Почему? Потому что я использую режим не только хода вперед, когда идет какие-то настройки, проверки у меня в емкости с водой, но также хода назад. Вот так вот. Да, не забывайте, что включение хода назад не всегда удачно получается. Приходится проворачивать винт для того, чтобы храповичок стал в нормальное зацепление шестерней заднего хода. Многие об этом забывают и начинают выдавливать, ломать ручки. Но суть сейчас не об этом. Суть сейчас пойдет именно о том, я сделаю такой вот легкий акцент именно на эту ситуацию. Почему? Потому что я с ней столкнулся чисто случайно. Когда запустил мотор, пошел стук именно при включении хода назад, либо когда обороты по карбюратору, по холостому ходу регулируешь меньше рекомендуемых. Мотор начинает трясти. Когда производятся все манипуляции с опережением зажигания, с настройкой карбюратора, мотор начинает трясти, появляется стук. В основном он характерен, этот стук, при движении назад, когда мы включаем ручку реверса хода назад. Сейчас я вам покажу на этом моторе. С этим мотором все хорошо. Я специально демонтировал ручной стартер. Это для удобства показать. Я вам даю акцент именно вот сюда, вот на это состояние. Как вы видите, я сюда могу спокойно сунуть палец, мизинец. Это чисто так вот как показатель, чтобы оттенить, что вот у меня здесь проходит палец. И вот в этом движении на подушках у нас не происходит никаких посторонних звуков, ударов и щелчков. И сейчас я вам покажу ту ситуацию, с которой я столкнулся. Владелец вряд ли об этом знает. Просто я вам показываю, из-за чего может быть стук, чтобы у вас не было паники, чтобы вы не бегали там, сломя голову, не кричали, что ой, у меня мотор сломался, ремонтируйте, а механики бы голову не чесали, откуда же это все дело стучит. Итак, смотрим нашего виновника торжества. Итак, наш виновник торжества, мотор Гладиатор, точно так же демонтирован ручной стартер для удобства схватиться рукой, чтобы этот момент показать. Кто не знает, теперь будут знать, что Гладиаторы уже давно не выпускаются на заводе Хайди. Моторы Гладиатор выпускаются на своем собственном заводе в Китае, поэтому здесь идет немножко по-другому. Может быть сборка, может быть отливка, ну что-то в этом роде. Так вот, при включении хода назад у нас пошел стук. И этот стук, мы решили найти этот стук, сразу его было как-то не определить, чуть ли не колонули движок в этом случае, но, так скажем, наши ушки подсказали, что здесь проблема не в двигателе, а очень похоже на стук, который издает шкворень поворотной части, с учетом того, когда разбиты все втулки. Но моторчик в принципе новенький, практически только-только прошел обкатку. Но ситуация, смотрите какая. Я вот сюда не могу сунуть палец. И когда мы включаем ход вперед либо назад, в частности назад, у нас происходит вот такая ситуация. То есть нижний поддон стучит по кронштейну, где у нас находится поворотная часть румпеля, и при движении ходом назад издается вот такой вот звук. Решение этого вопроса, ничего пилить не надо. Здесь, наверное, будет вопрос к нашим подушкам, которые слишком мягкие. Придется либо смотреть верхнюю подушку, либо смотреть нижние. Но в основном, как решение вопроса, это нижние подушки, которые по двум щечкам плохо могут быть затянуты, либо, возможно, некорректно установлены подушки. Бывают ситуации, когда толщина резинок попадается разная. И когда мы смотрим на это положение, чтобы у нас D-идут стоял ровненько по отношению к поворотной части шкворня, у нас происходит вот такое вот смещение. Мы начинаем вытаскивать это как раз с подушками, у нас не получается. Приходится этот узел разбирать, измерять толщину подушек, и оказывается они разные.
И путем нехитрых, так скажем, измерительных упражнений мы либо подушки меняем местами, либо мы их полностью меняем. Сейчас мы попробуем наши подушки поменять местами. Чисто вот так вот просто взять и поменять. Обтянуть заново и посмотрим, что из этого получится. Собственно говоря, процедура нехитрая, несложная по разбору, замене местами подушек и сборке обратно. Уж этот момент я опускаю. Но фактически у нас получилась ситуация вот какая. Мы практически не касаемся, если бы не прыгающий капот. Но вот таким вот нехитрым способом, даже с таким минимальным зазором, при замене двух резинок местами, нормальной обтяжки 4 болтов, у нас прекращается при движении назад вот эта вот вибрация от гребного винта. Поэтому вот такое вот решение данного вопроса. И если у вас где-то что-то застучало, и вот здесь вот между нижним поддоном и кронштейном румпеля вы не можете вставить, так скажем, свой изумительный мизинчик, то решайте вопрос как раз с нижними подушками. Выставляйте щечки ровно одинаково, и все у вас получится. Вот такой вот нестандартный стук на китайском моторе, из-за которого у многих может быть паника. Всем спасибо, Гусар на связи, до новых интересных видео.